Ira, vas-y, commence. Ok. François Fillon était Premier ministre français de 2007 à 2012. Il était l'un des principaux partisans du président Nicolas Sarkozy. François Fillon est marié et il a 5 enfants. 5? 5. Waouh! Oui, c'est ça. Waouh, d'accord, je ne savais pas. Le premier scandale était en rapport avec sa femme Pénélope. Elle travaillait comme une assistante. Elle a travaillé. Elle a travaillé comme une assistante personnelle de 1986 à 2013. Elle ne remplissait pas ses obligations à son poste et pendant ce temps, elle a gagné 600 000 euros. Ouais. Et qu'est-ce que tu veux dire par qu'elle ne remplissait pas ses obligations? Qu'est-ce que tu veux dire? Не выполняла свои обязанности. Ben, c'est parce qu'elle n'a jamais été au travail. Parce qu'elle n'est jamais venue. C'est ça, elle n'était pas présente en fait, elle ne travaillait pas. Non, c'est parce que j'aime bien comment tu dis, il remplissait. Нет, я как раз это имела то, что она, то есть она числилась, но нет, не делала свои там обязанности. Хорошо, просто так можно подумать, что она просто была какая-то идиотка такая немножко. Можно тогда сказать, что она не работала, получается, да? Или ne travaillait pas. Ok. Autre cela, ces enfants figuraient en qualité de conseiller juridique pendant ses études. Pendant leurs études. Ces études sont les licences dans l'appareil parlementaire. Тут я вот думаю, я правильно перевела или нет, вот в парламентском аппарате. Это нормально? Dans le Parlement, on va dire. Ok. Un autre scandale est lié à un emprunt sans intérêt de 50 000 euros. Il ne l'a pas indiqué dans sa déclaration fiscale. Un autre scandale était lié avec Vladimir Poutine. Fillon a reçu 50 000 euros pour avoir organisé la réunion de Vladimir Poutine et du milliardaire libanais Fouad Marzouni. Ah d'accord, j'ai pas entendu parler de ça, d'accord, ok. Il y avait autre scandale aussi. Les juges instructeurs ont prêté attention aux costumes trop chers. Le politicien a dépensé plus que 35 000 euros. Et son ami a payé encore l'achat de 2 costumes pour 13 000 euros. Il y avait l'autre scandale aussi sur les montres. François Fillon a 2 montres. Забыла слово. Общей стоимости valeur. D'une valeur. D'une valeur 27 000 euros. D'accord. C'est tout. Ah ben c'est déjà très très bien pour pauvre François Fillon. Ok.
Ira, c'était très intéressant et tu l'as très bien résumé. Tu n'as pas fait beaucoup Merci. de fautes. Bon travail. А вот дун вулёр на конце «р» читается, да? D'une valeur, да. Дун валёр, окей. D'une valeur, да. Самое сложное это вот говорить связано с вот, ну то есть связан с тем-то, тем-то. Вот эти вот вводные слова, которые вот анахапох, авек, лье, там с кем-то там еще вот это вот все из головы быстро вылетает. Bah oui, non mais ça c'est difficile, mais tu as très bien résumé. C'était clair. Anna, pour toi c'était clair? Tout ce qu'il a raconté Ira. Oui, en général, c'était très clair. Ok, bah voilà, c'est bien. Donc maintenant. Ouais, mais après, c'était vraiment facile de m'apprendre. Ouais. Ok, non, mais c'est très intéressant. Ok, alors, Anna et toi, qu'est-ce que tu nous as fait? C'est de Cahuzac. D'accord, toi tu nous as fait Cahuzac, très bien. Franchement, ils pourraient bien être les meilleurs amis, hein. Ils sont sympas tous les deux. Meilleur ami, ouais. Ouais, mais je pense maintenant que Figon, il était plus... c'est comment dire, mais c'est pas clair, mais il cachait peu que Cahuzac. Oui. Avec tous les vêtements très chers et avec mais les fraudes fiscales étaient vraiment un petit peu stupides. Que Cahuzac il avait plus des chemins compliqués. Ouais. Alors Cahuzac, et raconte-nous l'histoire de Cahuzac. Ouais. D'accord, donc qui est Cahuzac? Jérôme Cahuzac, né en 1952, est un homme politique français. Il était le président de la commission des finances, de l'économie et du contrôle budgétaire jusqu'en 2012. Et sous la présidence de François Hollande, il a exercé la fonction de ministre délégué chargé de budget auprès du ministre de l'économie et des finances pendant du mai 12 et au mars 13. Et à cette date, il était démissionné après des accusations de fraude fiscale. En mai 2018, il est condamné pour fraude fiscale et blanchiment de fraude fiscale à 2 ans de prison ferme et à 2 ans avec sursis. Et aussi, il est condamné à 300 000 euros d'amende. Et ouais, d'accord, de quoi est accusé Jérôme Cahuzac. Et toute l'histoire a commencé par l'article titré Le compte suisse du ministre du budget. Selon l'article, Cahuzac a possédé pendant de longues années et jusqu'en 2012 un compte à Genève et qu'il n'a jamais déclaré au fisc. Et après, Cahuzac est soupçonné d'avoir sous-évalué le montant de son appartement parisien de 210 mètres carrés qu'il a acheté par le prix de 6,5 millions francs en faisant
transiter de l'argent par ce compte suisse. Au civil, Cahuzac est chirurgienne esthétique et propriétaire d'une clinique parisienne qui fonctionne et spécialise dans microgreffe de cheveux. Что это такое? Микрохирургия волос или трансплантация волос? Transplantация, да. Donc lui et son épouse, mais maintenant son ex-épouse, sont spécialistes. Ouais, donc ils sont spécialistes de cette clinique et qui leur permet de vivre confortablement. Confortablement, ouais. Et il est aussi accusé d'avoir déclaré un prêt parental qui était déjà remboursé. Oui, voilà. Et comme la personne, Cahuzac, est très sportive, il pratique le ski, le golf, il aime beaucoup, il est grand aimeur des cigares et des amateur, il est grand amateur. Il est grand amateur des cigares et des montres luxe. Ouais. Moi maintenant, sa chanson est finie. Ouais. Donc, et maintenant, est-ce qu'il est en prison, oui? Ah, mais je sais pas, mais il a... C'est comme... Les condamnés étaient là, mais après, être là, mais je sais pas. Ok, je pense qu'il est condamné, je pense qu'il porte le bracelet. Je pense que je ne suis pas sûre s'il avait fait la prison, mais en tout cas, il porte le bracelet électronique. Ok, Anna, en tout cas, c'était très intéressant et tu l'as très bien raconté. Я написала несколько выражений, здесь хорошие попались. Exercer la fonction de quelqu'un, de quelque chose, да, это, соответственно, быть, исполнять функцию кого-либо, да? Ну да. Да, затем у вас есть blanchissement По fiscal. исполнительной обязанности. Да. Потому что он не сам пост занимал, а как бы там... В Рио какой-нибудь, да? Временно исполняющий обязанности. В Рио. Ну да. Даже. Окей. Затем blanchissement fiscal. Как оно по-русски называется? Ну, это получается отбеливание. Да, как оно отмывание называется? налогов. Отмывание. Отмывание налогов или да? Да. Угу. Ну, отмывание денег. Мы говорим по-русски отмывание денег, отмывание как бы для налогов, правильно же? Угу. Вот оно и есть. Une amende. Слово une amende хорошее, его надо знать. Это штраф. Штраф. А как-то еще будет штраф. Amende. Забыла. Сейчас еще можно recevoir une convocation. Convocation, да. Да, но convocation это на дорогах, как правило, да, но это как какой-то... Вообще convocation это может быть как призыв в суд вообще-то еще. Глагол convoquer, призывать. Convocation, но и как штраф тоже может быть. Amende. Это как миндаль. Croissant aux amandes. А, кстати говоря, я вот тебе сейчас сказала, я действительно думаю, как может быть оно через А пишется. Я могла перепутать, сейчас я посмотрю. Да, это же миндаль как через А. Да, значит, У меня муж смеялся, говорит, круассан со штрафом. Ага. Voilà, donc вот эти слова... Аматер, что это аматер? Аматер-любитель. Любитель. Любитель. Ну, Франсуа Фион тоже был любителем люкса, luxury. Ils sont tous les deux les grands amateurs et surtout quelqu'un de très très familial. Hein. C'était quelqu'un qui mettait beaucoup d'argent au nom de leurs épouses. Pour moi, c'était très drôle que c'est Cahuzac et son épouse étaient comme les spécialistes de la clinique. Mm-hmm. Mais bien sûr, je sais qu'en France, c'est vraiment le chemin très profite, je sais pas, de t'inscrire toi-même au travail
Oui, si tu possèdes entreprise Possède, ou si tu quelque chose. possèdes. Hein? Si tu possèdes. Possède. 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 Possède? Possède, ouais. Ah, mais Posséder. possède. Ouais, si tu possèdes une boîte et dont parce que après tous les taxes, c'est très difficile d'avoir quelques bénéfices. Mais si tu t'inscris toi-même comme le travailleur, comme le spécialiste dans cette boîte, tu peux avoir l'argent, la salaire. Oui, mais pour l'homme politique, d'être chirurgien esthétique, non? C'est bizarre. C'est cette histoire. Mais je crois que oui, il l'avait quitté, la femme. Oui, sa femme l'avait quitté. Oui, et après, elle a aidé de c'est comment dire, détective d'obtenir information, de les renseigner, de quelques informations sur son épouse. Son époux. Son époux. Son époux. Ok. В смысле, она помогала расследованию, получается, да? Да. То есть была не на стороне мужа, а на стороне... C'était le revanche de sa côté. Ouais. Oh là là, c'est vraiment méchant tout ça. Что-то он ее подставил там какой-то. Bon, окей, très bien. Итак, мы с вами сегодня продолжаем читать этот текст, кстати говоря, немножко. Будем читать каждый раз по чуть-чуть, иначе вы с ума сойдете. Да, это прям уже там. Листайте до первой части, de les pratiques des élus. Так, надо открыть. Сейчас. Листайте до циферки 1. Блин, что мне открывается? До циферки 1? А где циферка? Все. Un projet lancé par... Нет, это не надо, это можете пропустить. Да? Ну, это еще одна смешная история про еще одного... Там они просто в сборище сидят. En fait, c'est l'histoire de François Bayrou. François Bayrou, c'est un homme politique français, je vous en ai parlé l'autre jour. Et François Bayrou, c'était son idée de faire le projet. Macron l'avait nommé ministre de Justice. Mais le problème que François Bayrou, donc il a commencé à lancer ce projet et il a démissionné parce que en fait il a dit que quand il était à la Commission européenne, il y avait des problèmes aussi, il y avait des fraudes dans son parti et du coup il a dit non, je suis trop honnête, je ne peux pas continuer ce projet, je ne suis pas assez honnête pour ce projet. Voilà. Donc en fait il n'y a personne qui est honnête à l'Assemblée nationale apparemment. Voilà, donc François Bayrou, vous allez regarder ça vous-même, c'est pas très important. Значит, смотрим les pratiques des élus. В чем реформа заключается? Аня, читай первый кусочек. Interdiction. Interdiction de recruter un membre de sa famille décédant et conjoint pour les membres du gouvernement, parlementaires et membres des exécutifs locaux. Des députés des Républicains ont saisi le Conseil constitutionnel. Блин, я там квадратик просто. Conseil, совет. Conseil constitutionnel sur cette question évoquant une discrimination à l'embauche. Окей, или переводим. Запрет на, как это сказать, на принятие на работу членов семьи, да? Акцидент. А что такое? Значит, это, смотрите, ascendant, descendant и conjoint – это ваши родственники. Значит, ascendant – это по нисходящей линии, нет, по, как это, бабушке, дедушке. Восходящей линии.
Descendant по нисходящей линии, дети ваши. И conjoint, А, соответственно, это ваши жены, да, там мужа, жены, родственники. ну всегда, все, с кем вы живете. Бель фамиль. Фамиль. Родственников семьи, для членов правительства, парламента, ой, господи, парламента и членов экзекутив локо, что это, Местной локальных исполнительной каких-нибудь... Представители. Местная исполнительная власть. Окей, органов исполнительной власти, депутаты, республиканцы, сессии, Это замечательная история. сессии, что такое сессии? Сезир. Смотрите, когда вы обращаетесь в суд, вы используете глагол сезир. Вообще сезир — что-то хватать, схватывать. Вот. Но если вы обращаетесь в суд, то вы тоже используете этот глагол сезир, le tribunal. То есть они здесь обратились. Они обратились в совет, в Конституционный совет с вопросом эвокант. Это слово адвокат там, да? Нет, это слово эвоки, упоминая, ссылаясь на... На дискриминацию, эмбуше, принаймні. Entretien d'embauche. Типа найм. Embauche это найм. На дискриминацию труда? На дискриминацию при найме. Найма. При найме, да. Дискриминацию найма. Ah, très intéressant. Anna, dis-moi s'il te plaît, qu'est-ce que tu penses, la question à toutes les deux. Qu'est-ce que vous pensez de ces... pourquoi les républicains ont saisi ce conseil? Est-ce qu'ils ont raison? Parce que il voulait être riche. Ils veulent tous être riches. Non. Mais est-ce qu'ils ont raison? Est-ce que c'est vraiment la discrimination à l'embauche? Non. Je pense non. Non, mais après, comme toujours, la loi a deux côtés. Et donc, si on suit un côté, il y a des portes, il y a des excès d'autres côtés. Et si c'est interdit de faire quelque chose, mais après, on peut lutter cette interdiction par... oh, pardon. Bon, Ира, et toi, qu'est-ce que tu penses? Alors? Так, о дискриминации. Является это дискриминацией или нет? Est-ce que tu penses que c'est la discrimination ou pas? Je pense c'est Non, je pense c'est discrimination parce que, par exemple, ma mère travaille comme un directeur d'organisation et c'est interdit pour elle de recruter un membre de sa famille aussi. Et ma mère vivre à un petit village et c'est impossible de trouver le travail, quelque travail et je pense c'est discrimination si tu ne peux pas de recruter de recruter les membres de sa famille. Oui, je suis d'accord parce que imagine que mon papa travaille au gouvernement. C'est pas vrai, mais bon. Imaginez, j'ai un papa qui travaille au gouvernement et depuis toute mon enfance, je rentre dans ce cercle, je connais tout le monde et je adore ce travail et depuis que j'ai 5 ans, je rêve
de travailler au gouvernement. Mhm. Je suis super bien préparée, beaucoup mieux que les autres, parce que mon papa m'a tout appris. Ah bah, je peux pas travailler avec lui, c'est la discrimination. C'est intéressant, hein? Mais ça dépend. Peut-être on peut travailler dans l'autre département et être subordonné d'autres personnes. Ouais. Mais je pense qu'il faut être des limites très précises, non? Oui, je suis d'accord. Donc, je pense qu'ici, dans le texte, on ne comprend pas très bien s'ils peuvent vraiment pas du tout travailler au Parlement ou c'est juste, ils peuvent pas travailler avec leurs parents. Donc, c'est ça la question. Ok, sinon, oui, et sinon, qu'est-ce qu'ils font qui, par exemple, les deux travaillent ensemble? Bah, je sais pas, quand un couple se rencontre au travail, je ne sais pas, un ministre d'écologie tombe amoureux de ministre de la justice. C'est possible, hein? Mhm. Pourquoi pas? Voilà. Donc c'est intéressant, hein? On peut dire que les républicains, ils ont aussi raison. Donc bah, on sait pas, c'est pas évident. Suppression, вот это потрясающее, нет, это еще не такое интересное, там следующее хорошее. Смотрите, suppression de la réserve parlementaire. Так, кому читать-то? Читать или не читать? Или что Кто там делать-то? читает? Ира читает. Ай. Да. Suppression de la réserve parlementaire dont disposent les députés pour attribuer des subventions afin d'éviter les dérives, Les dérives. dérives- Les dérives. des dérives clientélistes. Elle sera remplacée par un fonds d'action pour les territoires et les projets d'intérêt général. C'est l'un des points. Дальше у меня тут квадратик желтый. Les plus discutés. Les plus discutés du texte, un grand nombre de députés de droite s'opposant à sa suppression. Ah, ok. Ань, поехали, переводим. Je ne suis pas sûre que je suis disponible de traduire ça. Je suis disponible, это я свободна, а тогда je suis capable. Ouais, je suis capable. Suppression. Это что, Suppression, как глагол supprimer. Ну ладно, у вас на телефоне. Переведите телефон на французский язык. Supprimer, это удалять. Удалять что-то. Значит, suppression, получается удаление, отмена. Suppression, ликвидация. Ликвидация, что лучше? Каких-то там парламентарских запасов. Ага, какого-то парламентского резерва, да, что-то такое. Которые депутаты расходовали для... Ну, disposer, кстати, хороший глагол. Disposer, пишите себе, вы disposer de quelque chose, это располагать чем-то. Не расходовать. Располагать. Disposer de, да? Да, disposer de quelque chose. Par exemple, cette maison dispose de 2 salles de bain, 2 toilettes, une belle cuisine. Которыми депутаты располагали, attribuer. Attribuer – это раздавать, ну, назначать. Subvention, ну, помощь, да, финансовую кому-то. Как они называются-то по-русски? Не субвенция, а как они называются-то? Дотации, нет? Дотации, да-да-да, дотации. Субсидия. Субсидия. Дотации, да, субсидии. Субвенцион, которые располагали, чтобы раздавать субсидии. И, наконец... Чтобы, afin это не enfin, а afin de, с целью чего-то. С целью получения... Избежания. С целью избежания...
Ну, клиентел, то, что мы по-русски называем клиентеллами. Клиентелла. Клиентелла, не знаю, я знаю клиентура там. Нет, не клиентура, клиентелла это когда, это когда, например, ты министр, от тебя зависит несколько компаний, потому что ты им деньги даешь, а они делают все, что ты хочешь. Это называется клиентелизм. То есть, когда это подчиненные отношения, да, скорее. То есть, от меня кто-то зависит, но я им что-то за это тоже даю. Ага. Ой, так, получается, чтобы избежать деривы. Ну, чтобы избежать вот этих клиентел, да. Деривы это от глагола дериве это вообще какие-то отклонения. Угу. Вот, а дерив, то есть получается вот этих преступлений, не преступлений, не аномалий, да, скорее, в этом значении. В общем, чтобы кого-то там подкормить. Ну да, чтобы избежать этих клиентел всяких, ага. Так, etc. Ça, c'est logique, oui, parce qu'imaginez, vous donnez, je ne sais pas, vous êtes, Anna, par exemple, c'est une compagnie, je ne sais pas, c'est une compagnie pharmaceutique, et Ira, elle est ministre de la Santé, et Ira lui donne les subventions. Elle lui donne les subventions, par contre, elle reçoit au black plein de bonus. C'est ça. C'est très logique. Окей. Значит, и она будет... Так, она будет заменена на активными фондами... Фонд d'action, фонд действия, да, скорее? Фонд помощи. Да. Действия... Да, что-то каких-то там территорий и проектов для проектов общественного интереса, да, для проектов общественного интереса. Это один из пунктов наиболее обсуждаемых в тексте. То есть, да, наиболее обсуждаемый пункт текста, да? Наиболее обсуждаемый пункт текста, что большое количество депутатов правой партии s'opposant. S'opposer это противиться, да? Противиться этому расходу? Да, этому удалению. Право, видите, такие нет. Ир, своими словами, просто вот здесь все можно очень легко сказать. Что произошло, что они удалять-то хотят? Ой, даже тяжело мне сказать. Фонды помощи они хотят и чего удалить? Ну, был какой-то фонд, который парламентарии по своему, это как хотели, так и распределяли эти деньги. А кто они? Непонятно, кто хотят удалить. Парламентарий? Окей. Члены парламента, да? Les membres, ой, да? Так, les membres, да? Нет? Члены. Les membres du parlementaire. Parlement veut supprimer de la réserve parlementaire et quelques députés, il est, господи, против. Ils sont contre. Ils sont contre. Être contre. Ils sont contre ça. Ils sont contre ce projet parce que je pense il non так господи, non pas plus d'argent pour ces... Ben non, parce qu'ils veulent garder cet argent, ils veulent garder leur clientéliste, hein, leur clientèle. Ouais. Je pense, en tout cas. Oui, mais je pense que les clientélistes, on peut être les sous-entreprises de, c'est comment dire, de blanchiment, blanchissement. Oui, c'est de blanchissement, de dépenser de la réserve.
Не поняла, что ты сказала, какие сложные слова, не поняла, что ты имела в виду. C'est comment dire? Mais c'est comme en France, on a surnommé d'être entreprise blanche. Ouais. Ну, как в России черная, а здесь наоборот, да? Oui, типа voilà, как- d'accord. Oui, et donc peut-être vraiment, ils ne sont pas des clientélistes, mais ils sont des entreprises pour obtenir l'argent de la réserve parlementaire. Pourquoi Et c'est pas? comme, Oui. On ne sait pas. Voilà, on ne sait pas. Tu as raison. Pourquoi pas? Ok. Mais voilà. Donc, en tout cas, il y a ça. Et ça, c'est ma partie préférée. Regardez, ça, c'est ma partie préférée. Un système Einstein. un système de remboursement en frais sur présentation de factures sera mis en place pour les parlementaires. Les assemblées contrôleront ces dépenses. Actuellement, les députés perçoivent une indemnité représentative de frais de mandat. Mandat или мандат? Mandat. Манга. Ира, ну хватит. Ты же взрослая женщина. Все молча. IRFM. D'un montant de 5,84 0 € brut mensuel qui ne fait l'objet d'aucun contrôle. D'aucun contrôle. D'aucun contrôle. Ага, замечательно. Так, система чего? Метод Ага, квадратика опять рембурсмент. Если вы заказали какую-то хрень в интернет-магазине, хотите, чтобы вам ее вернули, вы требуете être remboursé. Remboursé Это это возврат возмещение, денег, да? возмещение, да, возврат, возмещение денег. Так, а тут система возмещения чего там, будущих... В реале, да, типа? Что такое ИГ, да? Или мне тут тоже 2 квадрата? Так, значит, un système de remboursement en frais réels. Фраис пишется. Ага. Это расходы, реальные расходы. Les frais это расходы. Мгм. Система возмещения реальных расходов. А чьих? Ну, этих Ну, парламентарских. депутатских. Да. Так, представление счетов. По представлению счетов. По представлению счетов будет поставлена на место Ну, введена. парламентариев. Mettre en place это введена. Введена на место... Для парламентариев. Для парламентариев. Ассамблеи контролируют их расходы. В настоящее время депутаты получают персуар, да? Будут контролировать, а контролерont в будущем времени. Они в настоящее время получают une indemnité représentative de frais de mandat. Это называется у нас представительские расходы. Ну, можно это все так. Сейчас они представляют представительские расходы размером, да, монтом. Размером 5840 евро чистыми, да, получается, брутто, нет? Да. Мензуэль это сколько? Это ежемесячно? Менсуэль ежемесячно. Которые не контролируются, да, то есть не проверяются. L'objet de никакому, короче, в общем, не подвержены никакому контролю. Vous êtes d'accord que ça, c'est génial? Да, perfect. Ça, c'est énorme. C'est énorme. Donc, ils ont le salaire. Déjà, je peux vous dire que le salaire moyen en France, c'est 2000 €, je pense. Je me rappelle plus, mais c'est à peu près 2000 € par mois, le salaire moyen. Et là, ils ont les salaires, mais en plus, ils ont voilà, l'indemnité représentative de frais de mandat. Mais c'est énorme, 5 000, 6 000 € quoi. En fait, pour 6 000 €, tu t'achètes une petite maison, et ben tu le rembourses comme ça. C'est incroyable, hein? C'est génial leur système. Voilà. J'ai lu que François Fillon a dépensé beaucoup de jeunes de frais, de mandats. В общем, вот у него
из своих представительских расходов много тратил. Bah, Кстати, bien sûr. de sa indemnité représentative. Mais c'est ça. De ses frais, oui, tu peux dire de ses frais de mandat, ça s'appelle. Ouais, de ses frais de mandat, bah, c'est énorme, bien sûr. Mais bien sûr, tu as 6 000, ok, est-ce que tu avais pour 6 000 euros par mois? Quand même. C'est comme, il y avait aussi un député, ou je sais pas qui est allé de Paris à Toulouse avec une escale à Seychelles. Ça, c'est pas mal, hein? C'était billet Paris-Toulouse avec l'escale à Seychelles. Donc, bon. Окей, остановимся сейчас пока с этой статьей. Вы ее сами до цифры 2 дочитаете. Ну, там они уже не такие интересные. Но вот эти 3, они прямо бомба. Окей, хорошо. Мы с вами сегодня говорим про «он». И говорить мы начнем издалека. Первое, про что мы поговорим, связанное с этим «он». Это «он», который количество. Начинается он немножко... Начинается он вот с чего. Смотрите. Вспомните правило. Сейчас я вас поставлю на запись, чтобы Маша поставить. О, я так раз, оказывается, давно записывала. О, прикольно. Ничего себе. Я, оказывается, сначала урок записывала. Итак, начнем мы с того, что мы сегодня с вами посмотрим. Вот такое правило. Как вы мне скажете, у меня есть собака. J'ai un chien. J'ai un chien. Прекрасно. J'ai un chien. Как вы мне скажете, у меня нет собаки? Je n'ai pas. Потом что? Je n'ai pas? Deux chiens. Deux chiens. Замечательно. Значит, мы знаем правило, что в отрицании неопределенный артикль, еще раз повторю, неопределенный артикль заменяется на deux. Кроме je n'ai pas le temps. Потому что, знаешь почему? Потому что ты говоришь j'ai le temps de faire quelque chose. Ну, потому что это как больше такое, как выражение устойчивое. Да нет, потому что изначальная фраза здесь все по правилу. Ты говоришь j'ai le temps de faire quelque chose. У меня есть время. Le temps с определенным артиклем. Неопределенный, он как бы никак не меняется. А просто у меня нет времени. Je n'ai pas du temps. Нельзя, потому что твоя изначальная фраза это j'ai le temps. У тебя тон все время идет с определенным артиклем. Ну, кстати, так я и говорю, потому что первая фраза типа j'ai le temps. Да. Но это не потому, что это какое-то устойчивое выражение со временем, это просто по правилу. Это как, например, если я скажу j'ai le chien, ну, если я тут так скажу, je n'ai pas le chien. Так нельзя сказать. Je n'ai pas le chien, если у тебя нет собаки. Ну, нет, если конкретно, если... Конечно, если мы сейчас говорим, ну, не знаю, ко мне подходит Себастьян и говорит, est-ce que le chien est chez toi, avec toi, да, например, я говорю, bah non, j'ai pas le chien. Мы говорим про конкретную собаку, да, в смысле, у меня ее сейчас нету, она там куда-то пошла. Я вполне могу так сказать. Но это мы сейчас уходим с вами в дебри артикля. Окей. Окей, значит, смотрим. Теперь, если мы скажем, что je n'ai pas de chien, как мы скажем, у меня ее нет? Вот если бы была бы у меня je n'ai pas le chien. Je ne l'ai pas. Je ne l'ai pas, хорошо. А вот здесь у вас un chien. Нельзя сказать. Je n'en ai pas. Je n'en ai pas, правильно. Значит, вот оно первое правило. Je n'en ai pas. Значит, он заменил какое-то отрицание с de. То есть, но здесь идет не про определенный конкретный пример, а про что-то там такое абстрактное, да? У тебя там есть вот там те книги там какие-нибудь, да? Да. Если я вас спрошу, est-ce que vous avez des enfants, vous мне скажете, ben non, nous n'en avons pas encore. Вот это вот оно. Замечательно. Первый вариант, запомнил. Идем дальше. Если я скажу, а я теперь скажу, у меня собак 2 штуки. У меня не одна собака. Да даже одна. Если я хочу сказать, да, у меня есть собака одна, я скажу, oui, j'ai un chien. А я задаю вам вопрос, est-ce que vous avez un chien? Я могу сказать oui, а как мне сказать, да, у меня она есть? Я скажу oui, j'en ai un. Или я могу сказать, у меня их 5 собак. Я скажу oui, j'en ai 5. Дословно, у меня их 5. Все
все еще каких-то неопределенных собак. Вот эта вот тонкая грань, определенные, неопределенные собаки, это вот, У меня не их знаю. себе... Смотри, ты идешь в магазин, и ты говоришь, ты спрашиваешь своего там Жака, как тебя жениха зовут? Давида. Давид, ты спрашиваешь Давида, Давид, сколько мне багетов купить на обед? И он тебе говорит, купи 2 багета. И ты спрашиваешь, да, combien de baguettes faut-il acheter? И он тебе говорит, купи их 2. Achète-en Потому что там есть deux. 2. Нет, изначально у тебя нет, у тебя фраза-то 2 baguettes. Non, combien de baguettes Ну faut-il хорошо, acheter? combien de baguettes? Ну ладно, я сейчас поменяю фразу. Хорошо, я спрошу, Ань, ты меня спрашиваешь, сколько тебе для твоего пирога нужно муки? Я тебе говорю, мне нужно полкило. Вот по-русски ты говоришь полкило, а по-французски ты говоришь, значит, ты меня спрашиваешь, да? Ты меня Ты спрашиваешь, сколько? Не, ну хорошо, ты хочешь через combien, хорошо. Окей, я просто хочу брать, чтобы тебе показать, что здесь не в combien дело. Да, можно просто сказать avez-vous des chiens? Avez-vous des chiens? Конечно. Да. Потому что des chiens. Des chiens. Стоп, только des это не de. Аня, de это не de, de это неопределенный артикль. Да. Да. Ну, так de это как Я не понимаю. Un, an, de, ну. Да, это un, une de. Но это первым случае тогда работает. Работает первый. Да, мы сейчас говорим про первый случай. Нет, я просто вам хочу дальше развить идею. Хорошо, значит, я Так. просто говорю, хорошо, ты сейчас прицепился к этому combien. Да просто вот у меня фраза, мне нужно полкило муки. Да, я скажу, il m'en faut un demi-kilo. Вот ее этой муки мне нужно demi-kilo. Но только действительно моя изначальная фраза звучала как il me faut un demi-kilo de farine. Вот оно твое de, но нет combien здесь это de твое идет. Но у тебя идет от муки. Так, в общем, an заменяет у нас существительное с предлогом. Значит, вначале оно Давай. заменяло у нас с предлогом de. Потом она заменяла Да. что-то с неопределенным артиклем. Мгм. Любое существительное. И оно заменяет, когда у тебя потом идет количество. Вот когда у тебя идет какое-то количество. Фраза, например. У меня много друзей, да, j'ai beaucoup d'amis. J'ai beaucoup d'amis, но мне скажут, что тут есть de, в принципе, почему бы нет. И я скажу j'en ai beaucoup. Но я не обязательно должна говорить de, я могу сказать j'ai 5 amis, и у меня получится j'en ai 5. Кошмар, как все в своей голове. Вот самое трудное, вот эти вот у меня вот с предлогами, это боль и страдания. Но он это на самом деле полная фигня. Это реально очень неприятная штука, этот он. Потому что, ну, у тебя вторая часть этого он, она как раз очень простая. А вот это вот... Фу, почему сигарета не воняет? Ницца, где ты ходила? О, фу, мне ужасно пахнет, фу, как какие-то... Мы наймем pourquoi ça sent le tabac? C'est horrible. T'as fumé la clope dans le sink de la toilette? Bon, je sais pas ce qui se passe là, ça sent le tabac dans la maison. Ouais, ça pue. Alors, открывайте вашу... Знаете, с чего мы начнем? Даже не с грамматики. А у вас есть ваша Попова-Казакова, которая еще старая Попова-Казакова? Да. Ой, у меня с собой нет, у меня все. Это который желтый, самая-самая старая. Но она не желтая, она коричневая. Ну да, коричневая. Да, Аня, у У тебя меня? есть? Скинуть вам фотку? Да, было бы вообще классно. Смотрите на мои позорные штаны, я другие не влезаю. Так. Тан-таран-тан-тан.
Сейчас я вам пошлю фотографию. Смотрите, у кого он есть, это 158 страница, там пункт Б. Окей, 158 Б. Пункт Б, да? Ага. Ань, начни, пожалуйста. Achetez-vous beaucoup de journaux? Non, j'en achète peu. J'en achète peu, прекрасно. А если я не купила? Она ставится после je n'en ai... Блин. Je pas acheté. Подожди. После N у нас идет ан, да, будет? После нё. Если я не покупаю, je n'en achète pas. Je n'en... Нет, не покупала, не купила в прошедшем, Je n'en если ai pas поставить. acheté. Je n'en ai pas acheté. Ah, да, окей. As-tu assez de pommes pour faire une tarte? Oui, j'en ai assez. J'en ai assez. Глагол потеряла. J'en ai assez. Естественно, он, я уже не говорю, да, вы уже знаете, вы уже видите, что стоит перед глаголом. J'en ai assez, да. J'en ai assez. Faites-vous beaucoup de photos? Oui, nous en faisons beaucoup. Faisons, только читаем красиво. Faisons. Faisons beaucoup. Est-ce que je fais trop de fautes quand je parle français? Oui. Tu t'en fais, да? T'en fais? Tu en fais. По-хорошему, ну, в быстрой речи t'en fais, а вообще по правилу tu en fais. Tu en fais. Tu en fais, d'accord. Даже не решил не уточнять количество. Faites-vous beaucoup de progrès en français? Можно сказать, quelques progrès. Ты можешь сказать, я делаю, ну, немножко. А нельзя вообще сказать quelques, нет? Quelques progrès нельзя. Un peu de progrès. Ну, а в других, допустим, Quelques вот если это про... прилагательное, после него должно быть... Quelques это не несколько. Несколько прогресса. Ну вот, ну нет, не про вот это, вот до этого был, допустим, faites-vous beaucoup de photos. J'en fais quelques-uns тогда. J'en fais Quelques-unes, pardon, у тебя фото женского рода, quelques-unes, да? J'en fais quelques-unes. J'en quelques-unes. Что, ну, как это сформировать? D'accord. Faites-vous beaucoup de progrès en français? J'en fais un peu. J'en fais un peu, ok. Так, это шестой, да, сейчас? Y a-t-il ici assez de chaises pour tous? Ага, вот, Илья, и здесь появляется замечательная девушка Яна. У вас получается Ильяна. Ильяна. Ильяна assez. Ильяна assez. Да, у вас, если вы забудете, куда кого ставить, куда и, а куда он, то вы вспоминаете Яну. И вы сразу поймете, кого куда ставить. Какой? Так, дальше. Так, и рассказала или нет? Ильяна. Достаточно, да, рассказала. Все. Y a-t-il beaucoup de meubles dans votre appartement? Il n'y en a pas. Il n'y en a pas beaucoup тогда, да? Там их немного. Il n'y en a pas beaucoup. Окей. Combien de pièces y a-t-il dans votre appartement? 4. Только их там есть? Вот тебя Илья хотел. Il y en a 4. Il y en a 4, окей. 4.
Combien... Combien... Так, что? Combien des examens ont-ils cet été? Combien не бывает d'examen? Non, я говорю, combien d'examens ont-ils cet été? Ils en ont 5. Ils en ont 5, ok. Combien de fautes as-tu dans ta dernière dictée? J'ai eu... Нет. Так, вот все-таки Анна ставится перед двумя глаголами. Ой, между двумя глаголами. Перед глаголом. Глагол это только один. Okay. Второе причастие. А, точно. J'en fais... О, Господи. J'en ai fait 10... J'en ai fait 10. Ok, хорошо. Ну и давайте последний сделаем. On entend beaucoup de films français à la télévision. Oui, on en donne beaucoup. On en donne beaucoup. Хорошо, вы принцип поняли. Сделайте мне, пожалуйста, D. Вот из этого кусочка? Ну, там внизу у вас D, там и на следующей странице я тоже тебе сфоткала, отправила. Спасибо, страницу. У тебя есть братья, нет, а сестры. Пока только это. И устно вы мне делаете пересказ вот этой части морализации, где про пункты. Дочитываете его полностью, делаете пересказ нормальными словами. И я не получила ни от кого из вас фраз с выделенными словами. Да, есть такой грешок. Вот, Настя, а ты проверила мое сочинение про... Господи, загадочную женщину. А я тебе не отправила, что ли? Нет. Я сейчас посмотрю. Я могла потерять. Если вдруг кому-то не отвечаю, вы мне кликните еще раз. То у меня с этим удаленным курсом какая-то хрень постоянно приходит. Ну, в смысле, домашняя работа от каких-то левых людей. Вот, и поэтому вы мне просто напоминайте, если я вдруг не отвечаю. Хорошо. Я посмотрю. Окей, извини, пожалуйста. Тогда до понедельника. У нас новый месяц начинается в понедельник. Да. А по стоимости сколько будет? По стоимости... как и получилось, 110, как с сентября. В евро, да, 110? Да. Точно. Все, окей, договорились. Все. Окей, до сентября. À lundi. Да. Salut. Salut.